Ну, все, может, не стоит подряд снимать, просто какие-то этапы. Ему, конечно, помогает, скажем, техник, наверное, да? Вот. Техник самолета помогает летчику, как правило, все это дело. Где-то, если он в высотном снаряжении. Вот это замок застегивается. Значит, Дима, держи лестницу. ага. То есть летчик себя одевает в парашют. Пристегивает парашют еще в кабине. Не очень много места, да? Будем Да, так места говорить. очень мало, не то что немного, а очень мало. Вот этот вот замок. Вот все. Я подтягиваю вот эти вот ремни по своему размеру. Мгм. Вот эти вот фиксаторами. Все, зафиксировался. И потом дальше подсоединяю коммуникации. Допустим, вот это. Это что? Кислородная маска подстегивается сюда к прибору КП-52М. Вот. Для питания кислородом в полете. И подстегивается вот это разъем радио и рации. Вот сюда. Вот И эти черный белые ящик. маркировочки. И черный ящик. Да. Это все подстегивается. И летчик готов. Крепится. На какой высоте? При взлете вы маску одеваете? Или... Значит, маска одевается сразу. Вот перед запуском двигателя я уже одеваю маску. И уже готов, как говорится, в питании кислородном. Включаю кислород. Вот я сейчас включил 100% кислород, я им дышу. Кран открыт. То есть я сейчас... Ну и несколько еще вопросов по рычагам и по пульту управления. Все-таки это интересно. Несколько слов. Значит, здесь, ну что, ручка управления самолетом. Одна из главных деталей, в общем-то, для пилота. Здесь находится вот рычаг торможения. Вот он. Угу. Рычаг Воздух, торможения. да? Дальше. Вот эта кнопка рация. Угу. Я ее нажимаю. Значит, вот эта кнопка, значит, это триммер руля высоты, Угу. вот этот ползунок. Вот эта кнопка МРК, механизм разворота колеса на угол от 10 до 30 градусов. Это кнопка включения-выключения автоматического управления, вернее, это включение, это выключение. Вот. И это гашетка пуска ракет. Воздух-воздух. Вот это гашетка. Угу. Вот. Ну, дальше здесь по кабине это пульт радиолокационной станции. Что это такое? Это коллиматорный прицел. Угу. Коллиматорный прицел для летчика. Он предназначен для пуска тепловых ракет при отказе основного радиолокационной станции. Можно пустить ракеты с тепловыми головками. Ну а здесь пульты находятся управление ракетами, вооружением. Александрович, ну хорошо, понятно, что это все, это техническая сторона вопроса. А человеческая сторона вопроса? Ну, о себе. Вот
как летали, как служили, вот, В потому двух что словах, все-таки это все в прошлом, и это приятно вспомнить хоть несколько слов. Вот здесь, в кабине, в шлеме и в этом боевом самолете. Ну, на этих машинах я пролетал с 79 года по 84 год. Значит, машина прекрасная. Это комплекс, который заменить нечем практически. Для перехвата высотных и скоростных целей другой машины просто не существует в мире. Как вот это самолет МиГ-25 ПДС. Вот скажите, летчики, которые сегодня расформируются, их чувства вам знакомы? Очень даже знакомы, и это очень больно, что такая техника убирается, и летчики остаются не у дел, хотя на них затрачены очень большие суммы еще в свое время. Подготовка одного пилота в американцев обходится порядка 15 миллионов долларов. До уровня летчика первого класса на самолете подобного типа. Поэтому это очень жаль, что так все получилось. Нет. Жалко, что в Украине нет таких самолетов. Не будет. Да, очень жаль, что на Украине такой техники больше не будет. Мы просто остаемся беззащитными от недругов наших. Беззащитными. Вообще новое что-то ж, наверное, рождается. Новые доктрины, новые, как говорится, мысли, новая техника. Или это очень трудно? Рождаются новые доктрины, рождаются новые политики, рождаются новые летчики. Но умирает авиация. но умирает авиация, совершенно верно. Которая еще бы могла минимум 10 лет достойно служить нашей Родине. Полк был построен для торжественной церемонии. На полосу выруливает истребитель. Последний раз отгремели двигатели. Последний. Сегодня все будет последним.